В мире человеческих отношений любовь принимает самые разнообразные формы, порой проявляясь в неожиданных и тонких нюансах. Она не всегда выражается в громких словах или эффектных жестах. Иногда истинное чувство скрывается в мимолетном взгляде, который задерживается чуть дольше, чем обычно, в неловком прикосновении или в тишине, которая становится не источником дискомфорта, а общим убежищем. Эта тихая, застенчивая и глубокая любовь не нуждается в доказательствах и не стремится навязать себя. Она просто предлагает себя тому, чье сердце достаточно чутко, чтобы ее почувствовать, принять и оценить без лишних слов. Но что же заставляет некоторых людей любить именно так, в тишине? Почему они предпочитают осторожный подход, проявляя заботу в поступках настолько деликатных, что их можно заметить, только если смотреть сердцем? Речь пойдет о любви, которая не произносится вслух, но обладает силой преображать. Часто истинная привязанность скрывается за обыденностью, ведь все, что мы переживаем в отношениях с другими, является отражением нашего отношения к самим себе. Представьте себе человека, который слушает вас с невероятным вниманием. Он не перебивает, не хвастается и не пытается произвести впечатление, а просто внимательно слушает. Иногда он может казаться рассеянным, но внезапно вспоминает детали, о которых вы давно забыли. Он смеется над вашими самыми нелепыми шутками, невольно копирует ваши жесты или начинает нервничать в вашем присутствии. Возможно, он никогда не признается в любви, но всегда будет рядом, предлагая помощь в мелочах, которые на первый взгляд кажутся незначительными. Однако, если присмотреться, эти действия говорят гораздо больше, чем любые заученные признания. Ему не нужны лайки или вечные обещания. Он просто ищет подлинную связь. Что же будет дальше? Оставайтесь с нами, чтобы узнать больше об этой удивительной форме любви, которая может изменить вашу жизнь. Любовь этого рода проявляется не в ярких букетах или витиеватых стихах, а в постоянстве, в искренней заботе, в простом, но важном вопросе о том, благополучно ли вы добрались до дома, или в молчаливом сочувствии, когда слова кажутся излишними. Это любовь, которая не стремится выставлять себя на показ не из-за нежелания быть замеченной, а скорее из-за того, что она все еще находится в процессе познания самой себя. Парадоксально, но человек, испытывающий к нам самые сильные чувства, порой держится на расстоянии, и причина этого кроется не в недостатке любви, а в том, что любовь обнажает его собственные, еще не зажившие раны. Быть рядом с тем, кто видит тебя насквозь, может быть болезненно, особенно когда ты сам еще не научился принимать себя таким, какой ты есть. Существует утверждение, что мы способны принять лишь ту любовь, которую считаем заслуженной. И это объясняет, почему многие люди, когда кто-то искренне пытается сблизиться с ними, инстинктивно отстраняются. Это не отторжение, а скорее проявление глубинного страха. Страха быть увиденным во всей своей наготе, страха быть уязвимым и получить душевную рану, страха не соответствовать ожиданиям. Но даже в этом бегстве можно уловить едва заметные сигналы, тихие проявления нежности, микрожесты заботы, детали, которые не бросаются в глаза, но находят глубокий отклик в сердцах тех, кто умеет слушать не только ушами, но и душой. И вполне возможно, что эта любовь, которая не решается признаться в своих чувствах, на самом деле больше всего стремится остаться рядом. Потому что истинная любовь, та, что не нуждается в приукрашиваниях и громких заявлениях, проявляется в присутствии, во внимании к деталям и в эмоциональной памяти. И, возможно, если вы будете внимательны, вы обнаружите, что кто-то рядом с вами уже давно любит вас в тишине своего сердца. А если вы тот, кто любит именно так, вы также заслуживаете знать, что ваш способ выражения любви имеет право на существование,
что он смел и глубоко человечен. Невысказанная любовь обладает почти магической силой. Ей не нужны ни одобрения, ни пышные церемонии. Она рождается из глубин души, из тихого внутреннего пространства, и поэтому способна преображать, не спрашивая разрешения. В отличие от любви, выраженной словами, которая, безусловно, может быть красивой, но также заученной, скопированной или даже вынужденной, любовь, которая не произносится вслух, рождается из сердца, не зная никаких фильтров. Она не стремится завоевать, а просто проявляется в своей естественной форме. И именно это, несмотря на кажущуюся простоту, делает ее одной из самых чистых и искренних форм человеческой связи. Любовь предстает как целительная сила, как некая вибрация, способная исцелять не словами, а самой своей сутью. Любить в тишине значит предлагать не пустые обещания, а настоящее присутствие рядом. Это подлинное участие, которое без лишних слов говорит «Я здесь, я с тобой». Тонкая, но ощутимая энергия, которая незаметно поддерживает, внимательно наблюдает и просто остается рядом, без лишнего шума и показной мишуры, только с правдой в сердце. Невысказанная любовь обладает преобразующей силой, ведь она свободна от оков ожиданий и требований. Она не давит, не ставит клейма, а просто дарит себя, не требуя ничего взамен. Именно поэтому она проникает в самые глубины души, затрагивая самые тонкие струны. Такую любовь невозможно забыть, ведь она пришла не для того, чтобы произвести впечатление, а чтобы разделить жизненный путь. И именно в этом совместном путешествии и происходит преображение, не благодаря действиям другого человека, а благодаря тому, что чувствуешь в его присутствии. Это любовь, которой не нужно вас менять, чтобы остаться. Она приглашает вас быть собой, без фальши и масок. Вспомните человека, рядом с которым вы ощущали покой и гармонию, даже не услышав ни единого красивого слова. Человека, чей взгляд был настолько честен, что вам не хотелось защищаться. Человека, который относился к вам с нежностью, не произнося шаблонных «я люблю тебя». Такая связь, далекая от романтических клише, оставляет неизгладимый след. Почему? Потому что она лишена напускных ожиданий, эмоционально обнажена и потому достигает таких глубин. Порой молчание говорит громче тысячи слов. Речь пойдет не о холодном и отстраненном молчании, а о теплом и согревающем. О тишине, которая словно мягкое одеяло укрывает от жизненных невзгод, позволяя раскрыться и быть самим собой, не опасаясь критики и осуждения. Когда человек искренне любит в тишине, его присутствие рядом становится оазисом безопасности и спокойствия. В мире, где каждый миг требует объяснений и оправданий, такое отношение становится настоящей революцией души, ведь то, что рождается в сердце и остается невысказанным, ощущается с особой силой и глубиной. Этот вид любви становится приглашением к личностному росту и преображению, бросая вызов привычным установкам. Он показывает, что мы, возможно, не привыкли к безусловной любви, не верим, что заслуживаем ее просто так, без каких-либо заслуг. И вот тут-то и проявляется целительная сила невысказанной любви. Не предъявляя требований, она побуждает заглянуть внутрь себя и задаться вопросом, почему нам так некомфортно принимать, не отдавая что-то взамен. Это приглашение к исцелению старых ран, к доверию, к разрешению себе получать любовь без чувства вины. Мудрые люди говорят, что каждое отношение — это зеркало, и когда кто-то любит нас так искренне и бескорыстно, он отражает те аспекты нашей личности, которые еще нуждаются в исцелении, ту нежность, которую мы, возможно, еще не научились дарить себе. Поэтому невысказанная любовь преображает не только того, кто ее принимает, но и того, кто ее дарит. Ведь нет поступка сильнее, чем любить без притворства,
без навязывания, без страха. Тихая любовь — это не проявление слабости, а сдержанная сила — это терпение и глубокое уважение к чувствам другого человека. Любить так дано не каждому. Это требует смелости, осознанного присутствия, умения отпустить контроль и довериться тому, что невысказанное будет понято душой, умеющей слышать сердцем. Истинная любовь проявляется не только в словах, но и в способности выдерживать испытания, даже в молчании. Когда два сердца бьются в унисон, несмотря на отсутствие слов, рождается настоящее волшебство. Говорят, что каждое отношение — это зеркало, отражающее наше восхищение, тревоги, чувства и даже то, чего мы избегаем. Все это говорит больше о нашем внутреннем мире, чем о другом человеке. Невысказанная любовь также служит отражением, тихим зеркалом, показывающим наши недостатки, достоинства и глубокие раны. Бескорыстная и безмолвная любовь, лишенная требований и обещаний, обнажает чистую привязанность. И это может вызывать дискомфорт, особенно если мы не верим в свою ценность. Такая любовь ставит нас лицом к лицу с нашими сомнениями, заставляя задуматься, почему нам так трудно принимать, не испытывая чувства вины. Вместо того, чтобы чувствовать себя достойными, мы ощущаем уязвимость. Отношения, особенно те, в которых присутствует искренняя привязанность, подобны маякам, освещающим области, над которыми нам еще предстоит работать. Они учат нас тому, какое обращение мы считаем нормальным, исходя из нашего прошлого опыта. Поэтому, когда появляется человек, любящий нас безоговорочно, присутствующий, но не навязчивый, любящий свободно, мы часто теряемся. Мы сомневаемся, отступаем, и нас беспокоит такое благополучие. Причина кроется в том, что нас воспитывали выживать эмоционально, а не принимать полноценную любовь. Нас учили не доверять, анализировать каждый жест, чтобы избежать боли. Истинная любовь, лишенная громких заявлений и показных жестов, но пронизывающая каждый миг жизни, обладает удивительной силой. Она обезоруживает, делает нас беззащитными и открытыми. Эта тихая, глубокая любовь оказывает целительное воздействие, не в смысле мгновенного исцеления, а в том, что она высвечивает наши собственные нереализованные возможности дарить любовь самим себе. Некоторые люди реагируют на это отражение с неприязнью, и дело не в ошибках партнера, а в том, что безусловная любовь обнажает их собственный дефицит любви к себе. Каждый жест внимания, неожиданное сообщение, поддерживающий взгляд, внимательное слушание — все это вызывает дискомфорт не из-за навязчивости, а из-за несоответствия привычной картине мира. Все, что выходит за рамки привычной боли, пугает. Однако находятся и те, кто, несмотря на страх, решаются остаться. Они понимают, что дискомфорт — это не сигнал к бегству, а стимул для роста. Они начинают видеть в партнере не спасителя, а зеркало, отражающее их самих. Это становится отправной точкой для взаимной трансформации. В осознанных отношениях любовь — это не волшебная палочка, а постоянное приглашение к честному взгляду на себя. Любопытно, что тот, кто любит в тишине, зачастую отражает свой собственный внутренний мир. Возможно, он молчит, потому что еще не научился выражать свои чувства словами. Возможно, он заботится издалека, опасаясь разрушить хрупкую гармонию своим приближением. Возможно, он наблюдает из тени, потому что его самая глубокая рана — это любить и оставаться незамеченным. В этом взаимном отражении оба партнера сталкиваются со своими самыми сокровенными страхами и желаниями. Таким образом, невысказанная любовь — это не проявление пассивности или слабости, а мощное зеркало, которое говорит нам: «Вот ты, я вижу тебя таким, какой ты есть, а ты способен увидеть себя». Этот вопрос, не произнесенный вслух, витает в воздухе, бросая вызов каждому,
ограничивающему убеждению, каждой старой ране, каждой мысли о том, что любовь непременно должна причинять боль. В глубине человеческого сердца, когда любовь окружает нас своим безмолвным присутствием, она словно зеркало отражает нашу истинную сущность. Это не та маска, которую мы привыкли демонстрировать миру, а наше подлинное «я». И если мы находим в себе смелость взглянуть на это отражение без страха, без самоосуждения, не пытаясь убежать от самих себя, то эта любовь становится не просто преобразующей силой, а ключом к нашему полному раскрытию. К сожалению, есть люди, которые, сталкиваясь с искренностью, инстинктивно отстраняются. И дело не в отсутствии желания быть любимыми, а в глубоко укоренившейся неуверенности в том, что они достойны этого чувства. Эта дистанция, кажущаяся отказом, на самом деле является тихим криком о помощи, отражением страхов, сомнений и неисцеленных ран прошлого. Это эхо детства, где любовь была обусловлена определенными условиями. Необходимо было соответствовать ожиданиям, что-то делать или, наоборот, молчать, чтобы заслужить принятие. И вот, когда появляется человек, готовый любить безусловно, внутренняя система защиты дает сбой. Низкая самооценка искажает восприятие любви. То, что для других является проявлением нежности, для тех, кто не верит в свою ценность, может казаться жалостью, чувством долга или даже угрозой. Ведь когда всю жизнь приходилось бороться за малейшее проявление привязанности, безусловная любовь кажется подозрительной ловушкой. «Чего этот человек хочет от меня?» – спрашивают они себя. «Почему он так добр ко мне, если я ничего не сделал, чтобы заслужить это?» Простой, но жестокий ответ заключается в том, что подлинная любовь не нуждается в причинах. Однако именно это понимание причиняет наибольшую боль тем, кто не научился любить себя. Поэтому многие убегают не потому, что другой человек делает что-то не так, а потому что его присутствие обнажает их эмоциональную уязвимость, показывая, как сильно им необходимо исцеление. Эта неожиданная забота, искреннее внимание, взгляд, не осуждающий, сталкивают их с той бездной, которую они носят внутри. И поскольку никто не научил их смотреть на эту бездну с состраданием, они предпочитают отдалиться, чтобы избежать болезненного столкновения с собственной душевной болью. Возводя неприступные стены вокруг своего сердца, мы искусно скрываем под маской безразличия глубоко затаившийся страх, а нежность и теплоту души трансформируем в колкий сарказм, пытаясь убедить самих себя, что все это нам совершенно не нужно. Однако в самой глубине нашего существа теплится робкая надежда, что найдется тот, кто проявит настойчивость и сможет пробиться сквозь броню. Но, увы, настойчивость не всегда уместна и справедлива, ведь любовь — это дар, который нельзя вымолить или насильно навязать. И тот, кто способен любить искренне и здраво, никогда не станет унижаться, выпрашивая внимание у человека, который попросту не готов к принятию этого чувства. Поэтому нередко случается так, что любовь, уходящая из-за низкой самооценки, оставляет после себя лишь горькое разочарование. И причина тому вовсе не в отсутствии чувств, а в недостаточной эмоциональной зрелости. Именно здесь вступает в силу один из самых важных уроков жизни – исцеление душевных ран. Это не прихоть и не роскошь, а наша святая обязанность. До тех пор, пока мы не научимся смотреть на себя глазами любящего человека, мы будем раз за разом убегать от той самой любви, о которой так страстно мечтаем. Мы будем упорно саботировать настоящие, искренние отношения, предпочитая привычное, пусть даже причиняющее боль, и отвергая новое, даже если оно сулит исцеление. Многие из тех, кто любит в тишине, хранят свои чувства в тайне, потому что когда-то их любовь была отвергнута и высмеяна. И теперь им кажется, что безопаснее спрятаться за непроницаемой стеной, чем вновь выставлять свою душу на показ.
Они предпочитают молча наблюдать издалека, чем столкнуться с мучительным страхом оказаться недостаточно хорошими. Но это молчание, которое со стороны может показаться трусостью, на самом деле является первым робким шагом на пути к исцелению. Это своего рода пауза, передышка, необходимое пространство для восстановления душевных сил. И когда человек начинает по-настоящему работать над своей самооценкой, искренне, от всего сердца, а не из чувства долга или самобичевания, происходит нечто удивительное. Он перестает убегать от любви и начинает позволять ей войти в свою жизнь. Не потому, что он вдруг почувствовал себя совершенным и безупречным, а потому, что осознал простую истину. Чтобы быть достойным любви, вовсе не обязательно быть идеальным. Это понимание кардинально меняет подход к отношениям. И тогда любовь, которая раньше казалась чем-то пугающим и подавляющим, начинает ощущаться как родной дом, как тихая гавань, где можно укрыться от всех невзгод. Ведь в конечном счете мы убегаем не от другого человека, а от самих себя, от того, чем мы, как нам кажется, не являемся, от того, кем мы не смогли стать. Невозможно возвести неприступную стену, способную навсегда заглушить зов души, стремящейся к любви и принятию. Рано или поздно, если человек обладает достаточной смелостью, чтобы заглянуть в глубины собственного «я», любовь находит обходные пути и возвращается, но не для того, чтобы заполнить зияющие пустоты, а чтобы стать верным спутником на тернистом пути самосовершенствования и самопознания. Далеко не каждый, испытывающий это возвышенное чувство, обладает даром красноречия, позволяющим облечь его в слова. Некоторые несут на себе шрамы прошлых ран, другие же выросли в атмосфере, где проявления нежности и привязанности были табуированы, заменяясь лишь робкими намеками, мимолетными взглядами или случайными жестами. Однако, научившись внимательно наблюдать за окружающими, можно обнаружить, что истинная любовь, даже не высказанная вслух, неизменно проявляется в поступках и поведении. Вот 8 красноречивых, но зачастую незаметных сигналов, которые могут безмолвно кричать о любви. Первый. Бессознательное подражание жестам и мимике. Замечали ли вы когда-нибудь, что кто-то невольно перенимает ваши фразы, манеру смеяться или даже движение рук? Это отнюдь не случайность. Наш мозг склонен копировать то, что вызывает у нас симпатию и привязанность. Подобная синхронность является верным признаком глубокой эмоциональной связи, своеобразным аффективным эхом, свидетельствующим о том, что ваше присутствие оставляет неизгладимый след даже в моменты разлуки. 2. Игривые поддразнивания, пронизанные нежностью. Существуют люди, которые прибегают к юмору и шуткам, чтобы скрыть охватывающее их волнение в вашем присутствии. Это их своеобразный способ установить близость, не раскрывая своих истинных чувств. Легкие подколки, повторяющиеся шутки, особое отношение к вашим причудам и особенностям – все это лишь тщательно выстроенная маска, скрывающая более глубокие чувства и страх быть отвергнутым. 3. Неожиданное вспоминание деталей, давно стершихся из вашей памяти. Возможно, этот человек не звонит вам каждый день, но однажды он вдруг поинтересуется книгой, о которой вы упоминали несколько месяцев назад, или преподнесет вам в подарок вещь, которая когда-то вызвала у вас мимолетный восторг. Когда кто-то без видимых усилий запоминает и хранит в памяти мельчайшие детали вашей жизни, это свидетельствует не просто о хорошей памяти, а о том, что ваше существование занимает особое, привилегированное место в его мыслях и сердце. Скрытое наблюдение, словно тень, скользящая за вами, когда вы погружены в свои мысли и дела. Этот невидимый зритель изучает ваше взаимодействие с окружающими, манеру двигаться, искренность улыбки, оставаясь незамеченным. И когда ваши взгляды случайно пересекаются, он торопливо отводит глаза, словно пойманный с поличным. Этот мимолетный взгляд
безмолвное признание того, кто любуется вами издалека, не решаясь подойти ближе из-за охватывающего его волнения. Этот человек появляется в вашей жизни именно тогда, когда вам нужна поддержка. Возможно, он не самый разговорчивый или открытый, но он всегда оказывается рядом в трудные моменты. Ему не нужно заявлять о своем присутствии, он просто приходит. Он рядом, когда вам грустно, когда вы испытываете боль, когда мир вокруг вас рушится. И хотя он может не говорить много, его присутствие становится тем самым теплым объятием, которое поддерживает вас даже в тишине. В вашем присутствии он начинает нервничать и становится неуклюжим. Его голос меняется, он смеется чаще обычного, роняет предметы, запинается в словах. Тело всегда выдает истинные чувства. Когда кто-то испытывает к вам сильные эмоции, его нервная система реагирует, и то, что кажется неловкостью, на самом деле является проявлением его уязвимости. Это любовь, которая пытается остаться незамеченной, но терпит поражение с трогательной нежностью. Он отмечает ваши достижения, как будто они являются его собственными победами. Он не соревнуется с вами, не принижает ваши успехи, не испытывает зависти, а просто искренне радуется за вас. Этот человек становится вашим тихим поклонником, тем, кто искренне гордится вашими достижениями. Потому что когда кто-то любит вас втайне, он не стремится сдерживать вас, чтобы чувствовать себя увереннее. Напротив, он хочет видеть вас на вершине, процветающим и свободным. Существуют поступки, совершаемые без стремления к похвале или признанию. Например, заботливый вопрос о том, не голодны ли вы, или ненавязчивое напоминание о необходимости утолить жажду. Это может быть сопровождение вас в занятиях, которые не приносят удовольствия вашему спутнику, или помощь в решении задач, выходящих за рамки его прямых обязанностей. Такие действия совершаются без лишнего шума и саморекламы, исходя из искренней заботы о благополучии близкого человека. Именно в тихой, ненавязчивой заботе проявляется истинная любовь, охватывающая всего человека. Эти проявления любви могут быть едва уловимыми, проявляясь не все сразу, а некоторые из них можно ошибочно принять за дружеское расположение. Однако ключевое отличие кроется в особой энергетике, в отношении человека к вам в моменты, когда никто не наблюдает. Важно, как он оказывает поддержку, не претендуя на первенство, как проявляет беспокойство, не привлекая лишнего внимания, и как делает выбор в вашу пользу каждый день, оставаясь при этом в тени. Зачастую такая тихая любовь продиктована не застенчивостью, а глубоким уважением, поскольку человек находится в процессе познания и принятия себя, опасаясь ранить своими душевными шрамами того, к кому испытывает чувства. Известно, что мы способны принять лишь ту любовь, которую считаем заслуженной. Поэтому, когда кто-то выражает любовь без слов, возможно, его душа лишь формирует эмоциональный язык, чтобы выразить свои чувства словами, что, однако, не означает их отсутствие. Более того, нередко самая искренняя любовь вызывает наибольший страх не из-за своей небезопасности, а из-за своей подлинности. Она затрагивает самые глубинные струны души, бросает вызов привычному, заставляет осознать, что для того, чтобы быть любимым, не нужно прилагать сверхусилия. Для многих это становится настоящим откровением. Любовь, расцветающая в безмолвии, это подлинный подвиг духа, требующий немалой отваги. Это искусство быть рядом, не предъявляя щитов и не требуя невозможного. Это умение поддерживать, не опутывая цепями собственничества. Если вам посчастливилось встретить человека, проявляющего такую любовь, не торопите его откровения. Не требуйте заветных слов признания, если он еще не готов их произнести, но и не оставайтесь слепыми к его чувствам. Порой самый мудрый ответ – это благодарность, терпение и глубокое уважение. Ведь истинная любовь
не всегда нуждается в громких декларациях, но всегда жаждет признания и принятия. Если же вы сами из тех, кто любит в тишине, помните, ваша неспособность выразить свои чувства словами вовсе не означает, что вы ущербны. Вы просто находитесь на пути исцеления. Ваш способ любить имеет право на существование. И когда вы почувствуете себя достойным любви, вы не только найдете нужные слова, но и научитесь принимать любовь без страха и сомнений. Любить молча — это не проявление слабости, а зачастую необходимый этап эмоционального восстановления. Это своеобразная точка пересечения между глубокой потребностью в близости и животным страхом повторить старые раны. Для многих людей такая любовь — это не отсутствие смелости, а прежде всего уважение. Уважение к чувствам другого человека и к собственному внутреннему смятению. Это признание того, что вы еще не готовы распахнуть душу полностью, но и не хотите исчезать из жизни любимого. Помните, каждый акт любви рождается внутри нас. И когда кто-то любит молча, он часто совершает это таинство, бережно и осторожно репетируя свое возвращение в мир любви. Это человек, израненный прошлым, хранящий шрамы там, где другие оставили лишь отказ, отторжение или предательство. И хотя он еще не готов говорить о своей боли, он находит в себе силы остаться рядом. Любить в тишине — это его способ сказать: «Я пытаюсь исцелиться, я не хочу тебя потерять, хотя еще не знаю, как выразить свои чувства». Любовь, не облеченная в словесную форму, сама по себе представляет собой своеобразный диалог, безмолвный разговор между двумя душами, где слова кажутся излишними, а энергия чувств говорит сама за себя. В этом пространстве нет места маскам и притворству, лишь наполненные смыслом паузы. Нет громких обещаний, а только искреннее присутствие рядом. И такая любовь, возможно, не самая яркая и заметная, зато подкупает своей подлинностью, ведь она произрастает не из острой нужды, а из осознанного решения, из твердой воли заботиться, внимательно наблюдать и поддерживать другого человека из самой глубины сердца. Порой, когда голос еще не решается озвучить переполняющие чувства, возникает закономерный вопрос: почему тот, кто утверждает, что любит меня, не говорит об этом открыто? Ответ на него может быть одновременно простым и болезненным. Возможно, человек просто не знает, как выразить свои чувства словами, ведь признание могло бы открыть дверь в мир, где еще живет страх и дрожат воспоминания о прошлых обидах. Но это нисколько не обесценивает его чувства, а лишь подчеркивает их человечность, несовершенство и реальность. И порой то, что мы ошибочно воспринимаем как дистанцию, на самом деле является лишь эмоциональной передышкой, необходимой, чтобы перевести дух, не причинить боль и не повторить печальный опыт прошлого. Любить таким образом означает быть готовым идти вперед без твердой уверенности, поддерживая себя лишь сокровенной верой в то, что другой человек также испытывает взаимные чувства, пусть и не выражает их вслух. И это, как ни странно, тоже обладает целительной силой, поскольку заставляет отпустить навязчивый контроль и позволить любви течь в своем собственном ритме, без излишней спешки и необоснованных требований. Когда мы перестаем требовать от любви соответствия нашим идеализированным представлениям, мы начинаем видеть ту любовь, которая действительно находится перед нами, возможно, более робкую и тихую, но зато более реальную и глубокую. И это преображает нас. Ведь когда человек любит в тишине, он одновременно пристально наблюдает и за собой, задаваясь вопросом: готов ли он отдавать, не теряя при этом самого себя? Способен ли он чувствовать, не разбиваясь на осколки? Он учится доверять своим эмоциям, понимая, что любовь не обязательно должна причинять боль, чтобы быть глубокой, что ей не обязательно кричать во весь голос, чтобы быть правдивой, и что для любви вовсе не обязательно быть совершенным,
главное — быть настоящим. Этот медленный и тихий процесс представляет собой мощную форму исцеления, ведь невысказанная любовь учит нас устанавливать границы, быть рядом, не пытаясь владеть другим человеком, заботиться, не контролируя его, и смотреть, не вторгаясь в его личное пространство. В эпоху стремительных и поверхностных связей, когда отношения вспыхивают и гаснут, словно спички на ветру, человек, посвятивший себя сохранению уз, является собой пример исцеления и переосмысления любви. Даже если он не мастер слов, его преданность становится актом разрушения порочных шаблонов и постижения новой формы привязанности. По мере укрепления самооценки эта любовь обретает голос, отбрасывая тени страха и неуверенности. Она проявляется не в громких заявлениях, а в ясных и убедительных поступках, ведь истинное чувство не навязывается, а предлагается с открытым сердцем. Тот, кто научился любить в тишине, со временем обретает безмятежную силу, не нуждающуюся во внешнем одобрении. Его любовь не кричит о себе, но его присутствие невозможно не заметить. Он любит из чувства внутренней целостности, а не из страха одиночества. Любить в тишине — это не значит любить меньше. Это значит любить из глубины души, где еще звучат отголоски прошлых ран, но где уже зародилось искреннее намерение исцелиться. И это намерение, подкрепленное стремлением к самосовершенствованию, становится той преобразующей силой, которая исцеляет не только получателя любви, но и дарящего ее. Так начинается новая эра отношений, более свободных, искренних и осознанных. Это эмоциональное путешествие подводит нас к простой, но важной истине, сформулированной Луизой Хей. Мы принимаем лишь ту любовь, которую считаем заслуженной. Эта мысль находит отражение в каждом нашем опыте. Связь между самооценкой и способностью принимать любовь неразрывна. Если человек не ценит себя, не уважает свои границы и не принимает свои недостатки, он рано или поздно отвергнет даже самое искреннее проявление любви. И сделает он это не из злобы, а из страха. Страха не соответствовать высоким стандартам, страха вновь столкнуться с болью разочарования. Истинная любовь не приходит, чтобы причинить боль. Ее предназначение — стать зеркалом души, верным спутником на пути самопознания. Такая любовь, лишенная навязчивости и полная деликатного предложения, не исчезает в моменты, когда принять ее особенно сложно. Она терпеливо ждет, внимательно наблюдает, оставаясь рядом, пусть даже в безмолвии. Работа над исцелением самооценки — это не просто проявление любви к себе, это открытие дверей для любви окружающих. Это разрешение другим любить вас такими, какие вы есть на самом деле, без масок и притворства, а не такими, какими, по вашему мнению, вы должны быть. Это готовность принять хорошее в свою жизнь, не выставляя условий, не считая, что вам нужно соответствовать каким-то надуманным стандартам, быть стройнее, умнее, успешнее или совершеннее. Важно осознать, что истинная любовь не ищет внешних атрибутов, она стремится к правде, к подлинности. И когда вы принимаете решение взглянуть на себя по-новому, с сочувствием, терпением и нежностью, происходит некая разблокировка. Вы перестаете убегать от того, кто любит вас в тишине, перестаете сомневаться в едва уловимых знаках внимания. Вам больше не нужны внешние подтверждения, чтобы чувствовать себя достойным. Вы начинаете излучать иную энергию. И эта вибрация, как утверждала Луиза Хей, становится приглашением к самой высокой форме любви, той, которая не стремится переделать вас, а оказывает всестороннюю поддержку. Ведь в конечном итоге подлинная любовь, даже если она не выражена словами, никогда не остается незамеченной. Она ощущается, переживается и, самое главное, преображается.